Всем приветики! Сегодня мы снимаем третью часть йога челленджа и у нас много, так достаточно. Одиннадцать движений. движений. Мы нашли в интернете и Надя нарисовала. Ладно, давайте начнем много движений. Так, первое движение это у нас Б на ковер. А как? А как? А! Да, ну как на животе. Значит, ты... А, так само, только ты ноги прямо должна выпрямить. Вот, вот так вот. Не, вот так. Дальше у нас. А, дальше. Давай дальше у нас будет хорошо видно. Короче, вот так прогибаемся, ногу к ноге. Все, сделали. Да. Так, потом давай. А, я поняла. Только ну, на пол. Давай, не бойся. это такое упражнение, короче, мы вот так сидим. Нет, ты да. со мной спина. Сзади, сзади, сзади. Да, лучше видно. Как-то вот так вот. Просто вот так вот. Да вот так вот просто. Ну как-то вот так. Да. Вообще Там, не руку согни. Согни руку. О. Вот так как вот сделала. Дальше у нас. А. Э -э что? Ну вот это вот. Ну вот ты вот так вот сейчас должна сделать. А я к тебе вот так вот. Давай. Вот сюда. Вот не на эту сторону. Сюда? Да, вот так вот. Вот так вот. Давай, наверное, вот так вот сюда. Сюда? Да. пойти Зря вы это движение выбрали. Сейчас, ребята! Так, дальше у нас... Я ее каракулю. Сейчас. А, это машинка не дотела. А, а, а вот это что? Ну, это же было. Сейчас мы, только, мы поймем. Мы только что это тело. А вот это мы не делали. Мы вот это делали только что. Ладно, давай. Давай это пропустим. Стой, вот я пропустим. пойму. Ладно, мы сейчас поймем. Короче, мы как-то вот так. Я должна прогнуться. И давай свои руки. Ноги, ноги, ноги ты должна свои держать. Хорошо. Ты... Как-то как вот так она ставит. Давай руки. Yes! е yes! Кораблик! Ой, ты ты падаешь. Так, теперь делаем следующее. Дальше, Давай. а как? Вставай. Дальше. Вставай. Есть. Эм, да. Моя Там дождь. руки у нас встречают, так что их не будет. А что это? Давайте вот это. Давайте. Ты помнишь, как? Да. Вот так держимся. Я все не верьте ей, она диван поставила Я? Ну не я же. Короче, сделано. Что ж. Ну не одиннадцать упражнений, потому что мы не поняли. Мы там не поняли одно. Два. Мы ну, два не поняли. Нет. Ладно, всем до свидания. Ставьте лайки, пишите в комментариях, что нам еще нужно снять. Все пока. Пока-пока.